Всем добрый день! Как всегда, рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Олеся. Сегодня хочу приготовить простой белый хлеб и буду выпекать его очень популярным способом, который еще в прошлом году буквально захватил весь интернет, в пакете для запекания. Итак, для приготовления мне потребуется 320 грамм пшеничной муки. Я использую хлебную, у нас это тип Т500. Вы можете использовать высший сорт, либо первый сорт. Муку я уже просеяла. Беру 200 мл тепленькой воды, градусов 30-35, чтобы было приятно руке. Растворяю в воде 5 грамм, 1 чайную ложечку сахара, 12 грамм живых дрожжей, либо 4 грамма сухих дрожжей. Как всегда, пропорция 1 к 3. Перемешиваю все. И к этой дрожжевой болтушке добавляю 15 мл растительного масла. Это ровно одна вот большая полная столовая ложечка. Ничего оставлять не нужно. Как я сказала, муку я уже просеяла. Делаю углубление. Всыпаю соль. Соли тоже 1 чайная ложечка с небольшой горкой, ровно 5 грамм. Вливаем дрожжевую болтушку. И все перемешиваем. Я сначала перемешиваю деревянной ложкой до тех пор, пока мука не впитает все жидкие компоненты. И потом перехожу на замес рукой. Теста небольшое количество, поэтому я даже не буду переходить на рабочую поверхность. Очень удобно вымешивать тесто вот таким вот способом, такими поступательными движениями. Рукой просто как бы протягиваем, делаем такую протяжку, подкатываем по дну миски и слегка приподнимаем вверх. Очень быстро тесто таким образом вымешивается. И вначале может показаться, что оно стало более липким, но со временем вы немножечко поработаете с тестом, оно станет более такое гладенькое. Можно будет спокойно собрать его в ком, что я сейчас и буду делать. Я смазываю бортики миски, в которой будет растаиваться тесто, растительным маслом. Можете взять другую чистую посуду какую-то, смазать ее. Можно эту же самую, как я. Я смазала миску и немножечко тоже смазала руку. Прохожусь по тесту, формирую колобочек ровненький, смазываю верх теста растительным маслом и закрываю обязательно пленкой. С тестом я поработала примерно минут 5-7. Закрыла пленкой и отправляю в теплое место на расстойку. Оптимальная температура примерно 32-35 градусов. На 1 час. Через 1 час тесто вот так шикарно подошло. Берем лопатку, либо смачиваем кончики пальцев растительным маслом и делаем вот такую вот протяжку по кругу. Берем край теста, вытягиваем вверх и складываем. Берем край теста, вытягиваем вверх и складываем. И таким образом проходимся по кругу. Сформируется такой колобочек теста, который нужно будет перевернуть вот этими вот складочками вниз и сформировать опять колобочек более ровненький. И отправляем на второй подъем. Уже время потребуется незначительное, примерно минут 20, максимум 30. В общей сложности тесто у вас растаивается 1 час 20 минут, либо 1 час 30 минут, зависит от условий. Снова прикрываем тесто. И через 20-30 минут, как я сказала, вот оно уже шикарно подходит, очень быстро после протяжки. Снова его обминаем уже обычным способом, просто слегка приподнимая и перекладываем тесто на рабочую поверхность, подсыпанную мукой. Я еще даю слегка тесту расслабиться после второй обминки, просто прикрываю посудой, в которой оно у меня растаивалось, и оставляю его буквально на 5 минут, чтобы тесто вот расслабилось, стало более податливо, удобнее было формировать. Давайте сейчас покажу, как сформировать не батон, а вот такую овальную булочку. Тесто немножечко так рукой распластываем в прямоугольник, подгибаем одну сторону левую, правую, потом вверх, немножечко сворачивая внутрь. Центр. Делаем еще один подворот, снова собираем краешки, подтягивая их слегка. Делаем это нежно, не натягиваем чересчур тесто, чтобы потом на расстойке не рвалось. И подворачиваем вот в такую вот
маленький овальный батончик. Проходимся, прорабатываем еще шов внизу. Можно помочь себе немножечко мукой, совсем щепоткой. Делаем более такую ровную, красивую булочку. Я еще воспользуюсь лопаткой для теста. Очень удобно переложить батончик хлеба на лопатку. И берем форму, в которой будем выпекать уже в духовке, либо лист от духовки. И пакет для запекания. Можно рукав, у кого что есть. И при помощи лопатки переносим батончик хлеба внутрь аккуратно. Расправляем его более ровненько. И расстойка сформированного хлеба будет проходить уже в пакете. Я делаю надрезы сразу же. Для этого использую чистое лезвие и вот такую вот палочку-шпажку. Очень удобно, я уже не раз показывала, наверное, в своих видео, вы уже видели. И делаю 3 таких надреза немножечко наискосок. Чересчур глубокие разрезы не делаем, во время расстойки они хорошо разойдутся. Поэтому совсем слегка, буквально несколько миллиметров надсекаем. И пакет нужно завязать. Я одеваю клипсу, хорошенько сворачиваю край пакета. Один край у меня уже запаян. И одеваю клипсу, хорошо завязываю пакет. И даем небольшую, не полную расстойку хлеба. Это очень важно. Примерно около 20 минут. И после вот такой вот неполной расстойки, примерно 15-20 минут, вот посмотрите, хлебушек уже так значительно увеличился в объеме. Разрезы, которые мы сделали, хорошо разошлись. И ставим хлеб в холодную духовку. Это важно. В пакете никаких надрезов, проколов не делаем. Ставим в холодную духовку. Включаем духовку на 200-210 градусов. И просто оставляем хлеб примерно на 50-55 минут, зависит от вашей духовки. Пакет создаст пар, необходимый для формирования очень вкусной хрустящей корочки. И в то же время корочка будет не плотная. У меня хлеб выпекался ровно 55 минут с того момента, как я его поставила в холодную духовку. Вы ориентируйтесь, конечно же, на свою духовку. Плюс-минус, возможно, 5-6 минут. Будет разница. Вот такой вот красивый красавчик просто. Получается хлеб. Посмотрите, как он хрустит. Корочка очень хрустящая. И по вкусу сбалансированный, очень вкусный, простой белый хлеб. Посмотрите, какой хлеб на разрезе. Как я уже сказала, корочка очень хрустящая. Хруст такой вот аппетитный стоит. Мелкопористый хлеб, сбалансированный по составу, по вкусу. Приготовьте, попробуйте. Я думаю, вам тоже понравится. Возможно, вы пользовались уже таким способом. Обязательно напишите ваши отзывы внизу в комментариях. Нас этот хлеб просто покорил. Хлеб вкуснейший получается, без преувеличения. Готовьте с удовольствием. Подписывайтесь на канал, если вы еще этого не сделали. Поддержите меня пальцем вверх. Всем пока. Вкусного вам хлебушка. Скоро увидимся в следующем видео. С вами была я, Олеся. До скорой встречи.